Почему мы едем на Guns N' Roses в Таллин, а не в Москву? Потому что в Москве нету такого пива. Подарок от фирмы. У меня еще ноги трясутся. Ныряй. Ага. У меня же ноги трясутся. Природа какая. А чего ты, Юра, не купаешь? Тюрьма с видом на море. Первая береговая линия. Вы впервые в Таллине? Застывшие пацаны. Мы настолько крутые, что не можем двигаться на камеру. Понимаешь? Охуенно все. Пиво дорогое, но вкусное, сука. Да. Так что и вам советую. На краба не пустили, поэтому бухаем. Ну чё, как шаурма? Говно. Фигня была. Полная хуйня. А что стоит? За евро и ты. Покажите. Холодная, внутри лучше ее не брать. А пиво как? Пластик. Грязная монашка? А она, детка. Мария, может нормально пойти. Сейчас. Пойдем поедим. Ну я же сказала, надо рыбу заказывать. Я сейчас рыбу поем. Мы заказали грязная монашка, темное пиво, хорошее. Я думал, что типа сказали а-ля крафт, ну, массовый выпуск, не крафт. И какой-то шаурма не очень. Андрей, ну как? Фиш and чипс. Они заплатили 4 евро за невкусную шаурму. А ты заплатил 7 евро за охуенную рыбу с картошкой. Пиво вкусное. Темное и зеленое. Грязная монашка. Грязная монашка, да. Курица, да, Нормальные герои всегда идут в обход. Мы идем на концерт. Готовимся. Но это не точно.